Всем привет, мы пришли снимать рыбалку. Да. Пока ничего не клюет, но чувствую, мы сегодня рыбу не увидим. Вот это мои помощники. Помощники, блядь. Вот лучший рыбак. Лучший рыбак сидит по душе, блядь. Вадим? Чё? Как думал, сам лучший рыбака на земле? А ты откуда знаешь? Может, у него это депрессия? Лучший рыбак, можете дать интервью? Какое могу интервью? Я не знаю, скажи пару секретов. Эй, Слов у туда-сюда. меня тут клёво общение, ты мой замолчим. Долбай. Серый цепляет. Эй, дай стульчик уже заебал. Немного осталось. Немножко осталось. А вы что делаете? Охуенно, бля, умущище, бля, ебал я эту грязь, блядь. Ебал я эти камыши, блядь. Ебал я твой рот, блядь. Ни хера сегодня что-то не клюет. Сегодня Вот такая сегодня погода. тебе не только что надо писать, блядь, ну и обувь. Серега. Что? Если будет клевать, я вам покажу.